Тарас Загородний, политический эксперт, подключается к нашему эфиру. Тарас, здравствуйте, рады вас видеть. Да, здравствуйте. Ну что, впервые встреча состоялась за последние три года между российской и украинскими делегациями. Вроде как встреча длилась два часа, по крайней мере, об этом указывают наблюдения журналистов на местах в России на переговорах в Стамбуле потребовала вывода украинских войск со всей территории Украины, которая считает своими, сообщает Reuters. В том числе писали о том, что угрожали захватом Херсона, кажется, и Харькова, и других украинских городов, если Украина не согласится на условия России. Ну и я еще где-то видел цитату Мединского, якобы, который сказал, что вот мы со Швецией воевали 21 год, а сколько готовы воевать вы? О чем это все было? Ваши итоги? Ну давайте вспомним, откуда появилась эта дата, откуда эта встреча появилась. Приехали сначала лидеры Европы, поставили ультиматум о немедленном прекращении огня, потребовали санкции, позвонили с Трампом, с Трампом согласовали. Трамп потом выходит, потом Путин говорит, не готов ничего делать, давайте переговариваться. Выходит Трамп, говорит, давайте идите переговариваться. Выходит Зеленский, и говорит, готов встретиться с Путиным, переворачивая эту доску. Путин побоялся, понятно, приехать и прислали вот эту делегацию. И понятно, что разговор ни о чем, потому что Медицкий повторяет то, что говорил Путин еще год назад, что прекращение огня начинается после того, как Украина выводит все свои войска с тех территорий, которые они считают своими. Ну, собственно, ничего нового нет. Все, что Путин Повторял до этого, они а повторяют, и по-другому и не будет. Угу. То есть э, вы считаете, что ну, по сути, как, давайте так, э, какую точку запятой мы можем поставить по итогам вот этой встречи? Что дальше? Трамп должен видеться с Путиным, как он говорит не раз. Э, будет ли какая-то встреча? Вот Умеров сказал, что на уровне президентов двух может быть встреча. Ч, какое вы ждете продолжение этой истории? Не, теперь Украина должна требовать, чтобы Запад отвечал за свои слова. Давайте вводите санкции, как вы грозились. Вот. Они же нарушили этот... Они ж нарушили то, что вы им требовали. Они же не боятся, когда им просто угрожают. Вот, собственно, и все. Потом можно переговариваться. То есть тут такая должна быть последовательность. Потому что это бесконечное затягивание. Россияне собираются воевать. Вот, ну, по крайней мере, этим летом. Хорошо, зачем Трамп говорит, что без него ничего не решится. Он действительно верит, что личная встреча с Путиным приведет к каким-то изменениям. Вот что на этом треке происходит? Нет, ну тут он, он как бы он как бы: Ну давайте так, по конкретике. Оружие идет от американцев, идет. Санкции не сняты, не сняты. Да? Это главное, что ли? Цена на нефть падает. То, что говорит Трамп, он говорит для своих избирателей. В первую очередь. Но тут он как бы тоже немного уже перегибает палку. Ну так организуй встречу, если ты говоришь, что хочешь прекращать войну. И уверен, что прекратишь. Ну как-то так они уже немного плывут не в том направлении, поскольку уже ну, не демонстрируют, что они готовы отвечать за свои слова, на чем активно будет настаивать Зеленский давя на них в отношении того, чтобы они вводили санкции, которые они так активно обещали. Как я раньше говорил, то министр обороны Украины Рустем Умеров анонсировал, что идет подготовка встречи на высшем уровне. То есть высший уровень, если учитывая, что был министр иностранных дел, министр обороны, и глава офиса президента, то это Зеленский. Будет ли встреча между Зеленским и Путиным? Если хоть какие-то поводы для этого? Объясните. Ну я сомневаюсь в этом, потому что Зе... Путин вообще ни с кем не хочет разговаривать, он хочет разговаривать исключительно с США либо с Эдзимпинем, потому что считает их равными для себя. А руководство Украины, ну он ну, навряд ли согласится по многим причинам, потому что он считает, что э, Зеленский не самостоятельный политик, хотя это не так, потому что как раз Путин больше уже сейчас не самостоятельный, чем Украина и Зеленский и украинцы. Понял вас. Хорошо, расскажите, пожалуйста, что в себе несет, какой, какой смысл несет в себе вот встреча. Сразу я так понял, после Турции украинский президент отправился в, Господи, Албанию, да, это кажется. И там прошла встреча со Стармером, Мерцем и Туском, ну и Макроном, естественно. После чего был совершен звонок Трампу. Расскажите, пожалуйста, вот о чем сейчас согласовав позиции украинский президент с европейскими лидерами должны сказать Трампу, что они сказали, чего они от него требуют и что Трампу может... Ну, они должны не говорить, они должны действовать давно. Это же не угрожали ультиматумом, угрожали ультиматумом Путину. Ну, так действуйте, показывайте, потому что Путину это как раз проявление слабости, когда много говорят, ничего не делают. Вот и все. <связать> Либо требовать от Трампа тоже вводить санкции и действовать, ну действовать в этом ключе. Кто может быть на следующих переговорах? Вот Мединский, я читаю заявление, выступил э, заявлением о том, что. Э, вот ближайшее будущее может, в ближайшем будущем может остановиться огонь, после того переговоры продолжатся, но на самом деле должна и украинская делегация, и российская показать свое видение, как это должно произойти. И говорит, что встреча была довольно продуктивной с Украиной, говорит, что взяли во внимание запрос на как раз встречу между Зеленским и Путиным. Это все болтология какая-то, белый шум, или здесь можно за что-то зацепиться? Белый шум. Ну, о чем разговор был? Был разговор про огня. Это договорились еще с американцами на 30 дней. Россияне его игнорируют. А все остальное, это все как бы... Тем более, они выдвинули дополнительные условия, что Украина должна прекратить еще получать вооружение от США и ЕС. И прекратить мобилизацию и так далее. Но что, уже им сказали, что этого не будет. А это сказал лично Путин. Значит, они от этого не отступят. О том, что Россия готова воевать вечно, также сказал Мединский, как я уже говорил, и возможно кто-то из тех, кто сидит за этим столом, потеряет больше своих близких. Это его цитата, на которую ссылается один из журналистов-наблюдателей за переговорами. Ну и также угроза захватить Харьков и город Суммы, которая звучала вроде как на этих переговорах. А это все отрезвляет хоть как-то ну, позицию наших западных союзников, Европы, США, и их понимание как-то усиливает, что ну, никто войну не собирается заканчивать, и у России планы действительно очень большие, про возможности не говорим, но тем не менее, ни о какой речи остановки огня не идет пока. Ну так это надо им показывать, что быстрее давайте вводите санкции, Вы потому что вы выглядите трещотками и балаболками, когда так угрожаете. Ну Вот недавно Ведут? был инцидент... В Эстонии, ага. ну, западные страны. Недавно был инцидент в Эстонии. Пытались задержать танкер. Летал самолет из Су-30. Там, да, никто его не сбивал, ничего не делал. Ну, ага. россияне наглеют, потому что видят, видят что Запад ничего не делает, только разговаривает. Ага. Ну, так ведут. Как вы думаете? Вот я читаю заявление Урсулы фон дер Ляйен, она говорит, что работают над новым пакетом санкций против России, собственно, учитывая, что никаких э, результатов эта встреча не приносит. Э, все это произошло на саммите Европейского политического сообщества как раз в Албании, в Тиране, где был украинский президент в том числе. Э, ведут что-то вот сейчас оперативно и серьезно для того, чтобы России было больно или нет? Ну, там я, по крайней мере, уже видел, там пошлины на, хотят вести на, э, э, на удобрения. Uh -huh. Это хорошо, потому что россияне активно домпингуют удобрения потому что у них есть дешевый газ. Вот, и другие продукты. Ну, там же они жиженый газ продолжают покупать у россиян, к сожалению, продолжают. Вот, металл там еще можно ввести санкции, заблокировать порты Балтийского моря они могут, если сильно напрягутся, для того, чтобы танкеры не ходили. Например, ссылаясь на экологическую безопасность, небезопасность этого вида транспорта и много чего другого. Если сильно хотеть, то много чего могут сделать. Окей, скажите, пожалуйста, вот способен ли Китай что-то решить с Америкой в контексте российско-украинской войны? Почему, спрашиваю, там в МИДе спикер заявил, если я не ошибаюсь, о том, что они ждут вот этих переговоров, но это было накануне переговоров, того, что будет действительно взаимовыгодное мирное соглашение, Китай поддерживает то, что две стороны должны учесть свои позиции свои интересы. И в контексте того, что США вроде как с Китаем пока поставили на паузу вот эту острую фазу тарифной войны, может ли э, Си Цзинпин с Трампом решить вопрос российско-украинской войны? Ну и впоследствии Си Цзиньпин скажет Путину, останавливай, у меня все хорошо. Как вы рассматриваете эту гипотезу? Ну, теоретически это возможно, теоретически вот это возможно. Если у Китая рычаги давления на Россию есть, они могут прекратить поставки, например, вооружения uh -huh. из Северной Кореи. А вот, это они могут сделать. Прекратить закупку российской нефти могут сделать. Прекратить поставку некоторых критических компонентов для производства оружия могут сделать. Но они этого не делают, потому что их, в принципе, все и так устраивает. Почему? Потому что и Путин устраивает. А Путин при власти это тот человек, который сдает все, что возможно этим китайцам. Да, если поменяется там власть в результате, например, давление на Путина из-за проигрыша войны, остановка войны, это проигрыш войны для него, то это риски для Китая. Вдруг развернется в другую сторону. Поэтому я пока не вижу большого желания Китая прекращать войну. Ну и в завершение я спрошу вас об этой идее того, что Папа Римский новый, Лев предложил Украине и России провести мирные переговоры в Ватикане после срыва переговоров между Путиным и Зеленским в Стамбуле. Что вы думаете об этом? Есть ли такая перспектива? Вообще нужна ли она кому-то? Или это просто папа пытается себе политические баллы набить, якобы, вот смотрите, я уже на месте, и я уже готов работать? Ну место, место встречи же не имеет никакого значения. Если Россия не хочет прекращать войну, можно переговариваться хоть в Уганде, там да, либо в другой стране, как бы если россияне не хотят прекращать войну. Вот и все. Я считаю, что пока Путин при власти, он будет воевать. Окей. Okay. Спасибо большое. Тарас Загородний, политический эксперт, был в эфире "Украина сегодня". Хорошего дня, до свидания. Спасибо.